Погода отличная, завтра побежим в майках. Сегодня у нас еще будет очень много мероприятий. Сейчас едем на экспо получать номера, потом заселение, потом экскурсия, а потом паста-пати. Да, Сереж? Да, и холодное пивко нас ждет еще. Завтра. И сегодня, и завтра. Ну, не знаю. Я, наверное, воздержусь насчет сегодня. Все, в общем, Псков нас встретил хорошей погодой. Наша группа поддержки. Человек-костыль. В Пскове жара, и нужно найти себе кепочку. Для тех, кто проебался и не делал из дома. Потому что фотохрома, так вот такая сумка поясная, конечно, классная. Будете комментировать «Медный всадник» в этом году? Медный точно комментирую. Я участвую. Мы участвуем в эстафете. Да, медный я комментирую. И здесь я комментировать тоже буду. Ну вот Понятно. в Питере тоже. И в Питере, и следующие выходные десятку я тоже тогда- комментирую. Десятку, Плоская арена, Пушкин-Ран. Быстрая десяточка там. Очень хороший старт, десятка без набора по кругу. Там прям ты как будто болит, ралли, вообще супер там. Ну, тогда вы обязательно про нас расскажете, потому что у нас интересный формат. Мы с женой эстафету закрываем вдвоем. Она плывет, я еду на велике. На медном. Да. Супер. А потом- железку полную? Не, половинку. Половинку. Хорошо. Кто ж сколько бежит? что? Она плывет. Плывешь, а ты все остальное? Нет, я на велике, а потом она полумарафон. Класс. Я расскажу обязательно. Я сейчас, Нормально. знаете, как этот собачонка. И сам- Не, ну с женами так всегда, знаете, это вон моя сидит с утра до ночи работает. Елена Седова, аплодисменты. Это та самая спортсменка, которую неделю назад в Питере я уговорил приехать. Ну, честно говоря, ты меня долго уговаривал. Я приеду, да, проблем нету. 4-кратная чемпионка России по легкой атлетике. Я из Википедии взял информацию, так что проверяй. Победительница московского марафона на дистанции 10 километров. Трижды, друзья, вы все голосуете. Призер московского марафона и марафон первой ночи на дистанции 10 километров. Участница чемпионата Европы и мира по кроссу. Мастер спорта России международного класса. Вау! Какие люди у нас! Впервые станет в Пскове. Впервые. Антонина Юшева, аплодисменты за 30 километров. Традиционно в Пскове. Именно Антонине Юшевой принадлежит рекорд псковского марафона. Причем мы посмотрели, твой рекорд, он быстрее первых 4 лет марафона победы мужчин. Вот так вот. То есть, если ты первые 4 года бегала бы с нами, то ты была бы абсолютно чемпионкой. Представляешь? Плохие фотографии с забегом, блин, они есть у всех. Не расстраивайтесь. Вот эта фаза полета, когда все внизу, ты мучаешься, блин, да у меня тоже такие куча фотографий, но все же выбирают самого А что ты их не скидываешь? Я же девочка. Выгоранием, как вы справляетесь, и, возможно, с этим выгоранием вы переключаетесь на другой вид спорта, допустим, триатлон. То есть вот это вот бег, вы уже достигли тех высот, либо вы прибавляете дистанции, вот как вот вы, да, по 100 километров. В общем, вот с выгоранием как у вас дела? Так, кто тут выглядит, кто больше всех выгорает? Смотрите, сама тянется, да? Антонин, пожалуйста. Да, просто у меня это недавно случилось. В прошлом году, как бы странно не звучало, 16 лет бега, накопилась усталость после ультра, и в какой-то момент я поняла, что тренироваться немножко грустно стало выходить, но все равно я продолжаю это делать. И чтобы дальше также тренироваться, я просто сделала для себя новый вызов. То есть это новые старты, заграничные. Хочется выйти на другой уровень, посмотреть сильных соперниц и сложные трассы. То есть, вот, ну, например, UTMB, да, для меня это одна из целей, которую решила сразу замахнуться на 100 миль.
хотя многие мне опытные спортсмены, которые уже бегали эти дистанции, говорили, что лучше попробовать сотку, но чем сложнее цель, тем более мотивированно я себя чувствую. Я тоже периодически, бывает, так разочаровываюсь в какой-нибудь сфере своей жизни, но, честно, мне очень не хватает 24 часа в сутках. Я могу там не отвечать кому-то где-то, потому что у меня есть тренировки, у меня есть семья моя, у меня есть потрясающая крестница, с которой я хорошо общаюсь, у меня есть собаки, у меня есть какая-то благотворительность. В общем, На самом деле, можно секунду, от чего зависело, Лена приедет или нет? От собаки. Она говорит, если собаку найдут, с кем оставить, то приеду, если нет, то нет. Вот так вот. Да, мы привезли из Киргизии собаку прекрасного Белиша. Вот. Нормальное имя. И то есть, на самом деле, у меня настолько наполнена жизнь в разных сферах, что, наверное, этим я балансирую и успеваю. То есть, когда идет сезон, очень круто, мне нравится ездить на старты, но, опять же, то есть я приезжаю день-два, мне нужно побыть там, я не знаю, не так много разговаривать, да, там где-то отдохнуть, где-то побыть с семьей, не выходить в люди, и за счет этого я компенсирую. По поводу перегорания, да, когда есть такие мысли, если уже тяжело, тогда задайте себе один только вопрос, для чего вы все это начали. Каждый путь, который мы проходим, это значит важен для нас. Те препятствия, которые перед нами, их нужно просто перешагивать. Знаете, я когда начал заниматься спортом, я стал вовлекать своего ребенка. Саша тоже вовлекает своих детей. Вы также вовлекаете своих детей. Мы примеры для своих детей. Заместитель директора идет как раз. Да. Мы примеры для наших бойцов, ветеранов специальной военной операции. Они также мотивируют нас друг друга. Вы сюда пришли не просто там победить, да, большинство из вас поставили определенную цель. Пробежать за какой-то период времени, там, определенный темп. У меня такие же были горения, когда я начал, да, бегать вот эти первые километры. Я сказал Александру, что я пробегу за 50 минут, я пробегу за 5 часов. Я это сделал, у меня до сих пор есть эти мысли, но так как у меня присутствует много спорта, реально много. Нет времени на марафон просто, парни. Да. И так получается, что марафон совпадает с моими соревнованиями по чемпионату России, но я не перегорел в беге, я с удовольствием бегаю, я пришел сюда, я снова пробегу вместе с вами. Все, удачи вам. Да. Игорь, не бежишь. Телефон бери. Чао. Резинку, если найдешь. Ну, я пойду по городу гулять. Ну, позвоните. Ну, здесь встречаемся, наверное. Никогда. Поэтому выбрали, побежите по городу. Посмотришь живописные, красивые места. Теперь будет тяжело мне рассказывать на всех, но первым я громкий комментатор, да, поэтому буду громко говорить, но первые ряды услышат, а дальше будет чуть тяжелее. Если передавать, там потом, как у нас испорченный телефон, говорю про церковь, а потом знаете, что дойдет непонятно. Вот, ну в любом случае, если что, задавайте мне вопросы, когда бежим, я на все с удовольствием отвечу. Друзья, внимание, стою тут у стадиона «Машиностроитель», а за мной какая красивая толпа сильных людей! Псковский! Друзья, какая красота! Солнышко, птички поют. Кремль Псковский. Вау! Вау! Псковский! Класс! И теперь просто вот так вот, еще раз, все вместе, Псковский! Он должен себя сесть на коня. Если на коня сесть не может, это серьезная проблема. Вечером Псков шикарен, погода просто великолепная. Если завтра будет такая же, я бы была счастлива. Возможно, поставлю рекорд трассы. Свой рекорд личный. Это примерно
забежать до 2 часов в 2 часа. Ну там час 57, час 53. Я была бы очень счастлива, если я все-таки вбегу в 2 часа. Поэтому надеемся в мои силы. Да, мы в тебя верим. А я уже сегодня поставил рекорд. На своем экзокопыте прошел аж 15 тысяч шагов. И еще не вечер. Гуляем. Я за 2 дня собралась с ним. Мне нужно в туалет. Где арка, конечно. Я первая. Доброе утро! Так, переходим к наклонам. Мои любимые наклончики. Утром зайти на йогу, То есть надо было встать рано тогда. Я вообще сегодня так спала тревожно. В 5, в 7, Потому что страшно пропустить, да? в 6. Ну что, бедра зафиксированы, верхняя часть. Очень. Вот так надо. Какой же? Давай! Давай, активируемся. Так, кладите руку. Раз, два, три. Активация. Мне нужен результат, мне нужен результат. Тоня, молодец! Лена, вперед, молодец, умничка! Машина просто! Йоу. Давай. Давай, Дима, не будешь? А пятюню лучше. Пятюня, держи! Красавчик! Класс! Водички? Не, спасибо. Как бежится? Ну, хорошо, что скоро финиш. Ха-ха. Ваше топливо, сэр! Есть? Просто ракета! Меня в бок колол первые 5 километров. Ты смотри, на второй круг пошел! Ты мой кумир! Я, походу, первый раз плачу. Поздравляю! Все финишировали, все показали отличный результат. Час 44. Я в шоке. О, это Бежала же с мужиками. с мужиками-то оно будет понадежнее. Очень круто. Даешь, а? Нет, нету, да? Я с мужиками пришла. Одна. Нет, нету, да? Я просто на втором круге пристроилась с пейсером на час 49. Ну все, думаю, побегу нормально. Все, я с ними как-то побежала, потом оторвалась, он говорит, стартуйте. Я на 19-м километре чуть-чуть притопила, и потом он здесь догнал. Но в итоге я еще с одним из нашей пачки залетела. Он говорит, давай! Я его обгоняю, он меня обгоняет. Давай! Но это было круто.